Но никто не говорит, что на самом деле не тарифы надо критиковать, потому что субсидировать это невозможно и одного кармана перекладывать в другой карман, а увеличивать и поднимать экономику, чтобы украинцы смогли платить эти высокие тарифы, чтобы уровень жизни увеличивался. Кто знает, сколько у нас сегодня ВВП на одну душу населения? Какой? Сколько? Две тысячи. Ну, где-то так. Еще 800 с чем-то было. А сейчас посмотрите, если можно, сколько у Польши. Кугли можно посмотреть. В Турции 14. И у Словении, пожалуйста. Словения, Венгрия, посмотрите тоже. Не будем выходить в стран. То есть. Сегодня у нас показатели африканских государств, к сожалению, у самой большой и богатой страны Европы, где, конечно, вот эта риторика, что нам не надо поднимать тарифы, не надо продавать нашу землю, землю, не надо впускать в страну, кто-то скажет, еще и иностранцев, и мы сами все это сможем, Украина для украинцев и так далее, будет давать закрываться, вообще изолироваться и так далее, там объявить визовый режим и так далее. Ну и такие по политическим моменты иногда работают на эмоциях людей, так сказать. Но никто, к сожалению, не презентует конкретную экономическую программу или программу по энергетике или про здравоохранение, системное видение и людей, которые готовы взяться за это дело с сегодняшнего дня до последнего и расписать эти все действия пошагово и вам презентовать. При Министр <с> образования когда-нибудь презентовал программу или видение развития высшего образования, например, в Украине? Ну, там наука <с videos> Да, ну, вот, вот такая ситуация. Но не грустно, на самом деле, я думаю, что это как раз начало, это не конец. И, и вот то, что может быть у нас сегодня нет такого количества газа или нефти, например, как у Кувейта или Азербайджана или других государств, это, наоборот, спасает им эту ситуацию, когда уже все меньше и меньше воровать, как-то мобилизация происходит и оживление происходит намного быстрее. Я в Грузии когда то это шутил, что Бог нас уберег от того, что у нас не было газа, нефти, секреантов, золота или какого-то там неисчерпывающего ресурса. А то у нас никогда не было бы ну, избранного правительства. И был бы какой-то очередной полигон, например. А, так что я думаю, что все будет хорошо, главное нам всем понимать, чего мы хотим. И кто эти люди, которые это все будут делать, и насколько вы все передадите этим людям вашего доверие. Поскольку там любая политическая сила, которая не имеет поддержки молодежи, она обычна любая. Если у вас нет коммуникации с любой политической силой, означает, что там существенный обрыв, и у политики нет связи с будущим. Ну как политика может быть не связана с будущим? Это же невероятно. Є ще просто? Ми всі добре знаємо, що той управляє країною, ков власність, ко власність в нашій країні, декількох там олігархів, їх небагато. Народу власності немає. От ви говорите за землю, я сам села. Так, вірно, треба продавати землю. але як її продавати? Зробити в латих як у Латинській Америці, у нас до цього йде. У нас собі фермера віддали. Маленького фермера. тобто квоти? скільки тому землі не треба викупляти і так далі. У нас не організований сам вимог. Вино ставлю. І, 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 і нарощуємо правильно, відтягуємо, щоб люди збігнули до того, що вони віддадуть своїх. делали критерии с коврики вот, проблема то, проблема у нас нема Бали, я не знаю, вы достойно как вы пропоруете и організовувати взагалі. я знаю, что предыдущие они хотели организовать национальный банк который был назван в лицо, то есть все селяне что-то а так его поставили на коліна. вот, и этой землей кормят, как говорят гробца заполнили второе, вот, с приводу Цю власність сподіватися взагалі. Як з ними працювати? Ні вони ніхто не платять та Не платять вони десь офшорах. Десь... Тобто люди, які повинні держати всю цю нашу країну на плаву, тобто фінансувати відділу, яка нікому не потрібна. Там ми їм давно не забачили, ці пані олігархи фінансували, не такі люди, як ми, маленькі, які там у кармані вітер будять. такі проблеми у нас. Тобто ви говорите з за Та ну як же, якщо ми нічого, от е, у нас в країні дух та матусу, У нас в країні, чому розумні люди не потрібні цього? Тому що наша країна розвалюється і розтягає. Тобто такий труп, який ну, за кордону дають собі на корпану Трамчі такі коля, він так, так раз, трошки труситься, да? а він нічого не виробляє. Ви говорите за IT, але ж ці it спеціалісти що це за фірма? Не наші. Ні. Он батько Білорусі, там він хоч фірми поробив сам, Він не працює. У нас нема. Ми працюємо туди. Ми, нам платять гроші, як дешева робоча сила. Це полеглення там експорт капіталу. Сюди зайшли, нас експлуатують і назад. Де наші фірми? Ви правильно говорили, що Янукович просто не розумів своїй грамотності, да? що за таке? Наша влада зараз розуміє. Вони прийшли далеко Януковича. От вони заявляють, декларують свої доходи. І на показують, як вони по-свинськи живуть, наплювати їм, абсолютно наплювати на народ. Так що тут проблем дуже багато. Спасибо вам за коментарі. В першу чергу, ви коснулися олігарху. Що такое олігарх? Хто такой? Скажи, подожди, подожди, от де власі сюди взялася. Он мне отказал сказал, батю любил Нас немногих. Нас немногих. Вот что за люди, вот например, вот они. И шокировали власти, народную. Самое главное, чем определяется наша программа? Да. Это то, что он заработал свои деньги, неважно большие или маленькие, с помощью власти. С помощью власти. то есть это и... люди, это люди, которые имеют влияние на государственными ресурсами. И зарабатывают на государственных ресурсах и наркотах, да, и на преференциях. Это не богатые бизнесмены. То есть почему в Германии или в Америке есть миллиардеры, а нет олигархов. Потому что там есть определенные правила. Да? То есть все платят налоги, и никто не может выскочить вперед других. Да, кто-то э, в процессе конкуренции э, может, конечно, заработать больше, это законные рыночной экономики, но это не означает, что у кого-то там преференции прямые, и государство субсидировано платит какому-то олигарху эту субсидию для того, чтобы он богатит там. И так далее. То есть проблема заключается в том, проблема заключается в отсутствии института. Основная преграда олигарха, олигарх не существует там, где существует сильный институт. А что были сильные институты, для этого нужно что? Кто? Да, народа и да, но это общая фраза. Да, вот, у нас есть все, все желания, но где она капитализируется, это, это, это желание? Как, как, народ, как народ может повлиять на строительство институт? Народ никак не повлияет. Поэтому... Не согласен. Я вам ответ, народ никак не да. Когда народ, это никто. Когда есть граждане государства, тогда они могут повлиять. Но у нас попытка есть время обозвать.